Приветик, дорогие. Вышла я на улицу. Вышла, чтобы скупиться. Вышла, чтобы вам поснимать влоги. Короче, сейчас на улице снег. Хорошая погодка. И холодно. Реально холодно. То я решила выйти вам поснимать, потому что в такую погоду все-таки грех не поснимать. Вы знаете, вчера у меня так сильно болел зуб, что я не могла даже ничего вам сказать и снять. Разболелся реально. Как разболелся? Ну, начал просто ныть. Потом еще у меня с пирсингом началась проблема. Начал опять кровить. Не знаю, что. Я его даже нигде не зацепала. И опять началось такое. Не знаю, что это такое. К чему ведет. Наверное, ведет к тому, что я, наверное, его сниму скоро и заброшу. Ну, такая проблема происходит, когда неудачно его прокололи. В общем, мне кололи не там, где можно было, а я захотела выше, там, где прям сосуд. Ну, мне говорили, типа, что будут проблемы, если, конечно, за ним не смотреть. Я за ним смотрю хорошо, но просто иногда я просто вижу, что если где-то малая зацепит его, тогда начинается вот такая проблема, что начинает прям кровить. Ой, вот это такие проблемы происходят с пирсингом. С носом это было раньше, но это было довольно-таки как бы легче. А вот когда пирсинг пробиваешь на брови, то там сложнее. Там совсем другое ощущение. И тогда происходит такая фигня. В общем, я думаю, что возможно в дальнейшем, если так и будет дальше, я буду его снимать, потому что все-таки, ну, невозможно просто вот так брать и ходить с ним. Ой, что это? Капец. Блин, а как мне губы стереть? У меня нету, блин, нету даже этой салфетки. Тю, пипец. Теперь надо без салфетки ходить. Капец. Короче, что я хочу сказать. Что вытерла губы, и теперь вот такая вот проблема, что нету где вытереть губы салфеткой. Пипец. Не знаю, что происходит. Серьезно, после того, что красишь губы, а когда вот это начинает где-то что-то там чесать, или бывает такое, что я даже накрашу глаз, а у меня там происходит вот такая проблема, что как бы я не могу нормально смотреть глазом, потому что происходят такие проблемы, что аллергия вроде как на карандаш или что-то такое. Поэтому мне приходится полностью вымывать глаза. Честно говоря, я не знаю, что вам сказать, потому что действительно я вам рассказываю, как моя жизнь происходит, что я дальше сделаю вообще. Вообще мне хочется много снимать, рассказывать вам все интересно. Я чуть не упала, но это нормально, потому что смотрю именно в камеру. Блин. Есть у меня там тоже еще одна идея, что типа снимать что-то такое интересное, смешное. Блин. А у меня не получается, потому что... Пец. Ну вот это, видите, вот нет как стереть губы. А теперь буду идти, как будто мне кто-то заехал по губам. На самом деле я вам снимаю свою жизнь. Кто не знает, меня зовут Юля. Мне как бы уже не 18 лет. Я решила заниматься блогерством. В дальнейшем, возможно, я буду и дальше заниматься работой, которую я люблю. Пока я еще в декрете. У меня пока нет
сейчас возможности выйти на работу и работать, потому что у меня еще маленький ребенок. В общем, в дальнейшем я хочу заниматься поварством. То есть, как заниматься? Готовкой, все такое. В общем, что я хочу вам сказать? Что я снимаю свою жизнь, и я открыта для людей. Я не стараюсь показать, что я что-то там постоянно смешное снимаю, потому что постоянно смешное снимать это как бы не вариант, потому что я не работаю клоуном, а я работаю блогером. Поэтому мне хочется, чтобы вы видели меня каждый раз, какая я вообще есть. Что вообще происходит в моей жизни и почему именно я хочу вам рассказать свою жизнь. Потому что мне нравится снимать для вас влоги. Это интересно, это классно. В дальнейшем, я же говорю, мне хочется заниматься чем-то другим. Сейчас такая погода, что я же говорю, сейчас долго так не поснимаешь. Потому что как бы руки замерзают конкретно. И приходится снимать, сколько есть возможности. Вообще я просто такой обычный человек, это живу своей жизнью. Я вам просто рассказываю, куда я хожу, что я делаю, что я кушаю, чем я занимаюсь. Но я вам говорю серьезно, насчет пирсинга лучше, пожалуйста, не делайте этого. Потому что я сделала, теперь, наверное, жалею. Ну, потому что как бы красота требует жертв, но на самом деле это не сильно так и классно. Потому что когда ты начинаешь сразу прокалывать, у тебя проблем нет. Но через месяц, через два начинаются такие проблемы, что вот, честно говоря, я говорю, что я просто любитель пирсинга, мне нравится это все делать. Я не знаю, как вам, мне нравится. Просто будет жалко потерять пирсинг, потому что как бы уже много денег отдала за него, а тут раз-раз и все, типа, и капец. Мне хочется, чтобы вы видели, как я живу. В дальнейшем я вам буду снимать много интересного. Просто сейчас мне некуда просто поехать сейчас, потому что сейчас такая погода, что ну куда сейчас выйдешь? Разве что там в больницу поедешь, там все такое. В планах у меня еще купить камеру, потому что именно через камеру будет видно все окружение, потому что там лучше освещение, много места занимает камера, где можно классно снимать все. Просто я хочу вам сказать, что интересно, когда люди общаются. Есть люди, которые просто возвращаются из прошлого. Я таких людей не люблю. Ну, потому что зачем? Живите своей жизнью, и ко мне лучше не надо соваться. Потому что вы меня однажды уже просто предали. Хочется вообще, ну, в дальнейшем, как сказать, чтобы было все классно, круто. Я говорю, я всегда любила просто людям рассказывать, как я живу и что делаю. Потому что это интересно. Мне кажется, это реально интересно. А здесь я вам покажу. Это мой садик. Я сюда ходила. Я здесь провела свое детство. Ну, здесь классно и красиво. В общем, могу так, кстати, показать. Это мой садик. Аленький цветочек называется. Классный садик. Я здесь пыталась устроиться на работу, но места не было. Поэтому мне приходится просто вот так вот вам показывать, какие есть места, что вообще здесь происходит, как вообще здесь люди доверяют своим воспитателям детей. Я, если честно, я еще не решилась бы ребенка отвезти в садик и доверять, потому что как бы это такое ответственное дело. Меня тоже раньше за мной смотрели хорошо. Многие меня здесь могут и помнить, могут и нет. Но в основном здесь я помню все. Этот садик, это просто очень хороший садик. Здесь можно детей водить сюда, если, конечно, у вас есть знакомство. Потому что сейчас такое время, что, ну, как бы за детьми не особо хотят смотреть. А я такой человек, что я бы своего ребенка не доверила в такие руки, которые не будут смотреть за моим ребенком. Поэтому, пожалуйста, родители, если вы намеритесь отправить ребенка в садик, вы должны, по крайней мере, быть уверены на все 100, что с вашим ребенком будет все в порядке. Что, как вы его отдали,
в хорошие руки, так и вернуть его в целости и сохранности, потому что есть такие моменты, что дети бьются, дети дерутся, а наши воспитатели, они не смотрят просто, что делают наши дети. И потом называется такое как бы неответственность. А я всегда хотела бы, чтобы люди, наоборот, смотрели, уважали наших детей, потому что детки — это наше все. Это цветы жизни. Пусть они маленькие, капризные, вредные, но они наши детки, мы им подарили нашу жизнь. Чтобы они видели свет, чтобы они видели всех людей, чтобы они тоже в дальнейшем не ходили по нашим стопам, а шли только своими стопами и шли по хорошей дороге. Чтобы их никто не сбил с толку. Потому что наши дети — это наше все. В общем, теперь я не знаю, как мне вытереть губы, потому что я иду по району, и на меня могут смотреть сейчас много людей, потому что это для них может быть непонятно. То есть наши люди, они не снимают влоги в моем районе, а я снимаю. И многие будут задаваться вопросом, а почему и что происходит вообще на самом деле. Ну, на самом деле ничего такого страшного не происходит, как все могли бы подумать. Просто теоретически нужно здраво мыслить. Я вообще в дальнейшем хочу много снимать. Но просто сейчас такая погода, что реально. Ну попробуй ты сейчас поснимать действительно все то, что ты хочешь сейчас передать вам. Снег скрипит, снег лежит. И такую погоду я вообще обожаю, потому что это классно. Особенно когда я говорила, что на Новый год, если не будет снега, то это будет как бы уже не Новый год, а непонятно что. Уже я замерзаю, но я снимаю и дальше, потому что я просто снимаю вам свою жизнь, ну просто. Потому что интересно наблюдать за чьей-то жизнью, ведь вы знаете, что вы не можете, например, себе что-то там позволить, а на самом деле вы с другой страны или с другого города, и у вас этого нету. Просто почему люди решаются становиться блогерами? Потому что им это интересно, это их хобби. Это хобби и мое. Потому что я полюбила это занятие. Понятно, что это надо заниматься. У меня уже больше 100 видео, но я планирую снимать до 1000 видео и больше. Это, конечно, клево, когда у вас есть такое рвение к съемкам. Но в моем городе, я же говорю, нету людей, которые бы снимали видео, потому что я единственный блогер в своем городе. Поэтому все могут смотреть на меня не так, все могут говорить что-то не так. Ну, а я живу так, как я живу. То есть почему я должна что-то кому-то объяснять? Ну, в дальнейшем всегда у меня в планах реализовывать себя, свои мечты. Чтобы вы думали, если вам так понять не будет, чтобы снимать видео, это не просто легко так. Это работа. Та же самая работа, что как вы каждый день ходите на работу, зарабатываете деньги. Так же самое и у меня. Это очень большой труд. И я трудюсь для вас. Снег залепляет мне глаза моментально. И я смотрю через снег, чтобы вам что-то снять. Вот когда руки начинают дубеть, то все. Кажется, что ты как ледяной камень, и тебя надо обязательно расколдовать. Как вот была такая сказка «Снежная королева». Вот я себя чувствую снежной королевой, потому что меня полностью все засыпает. Очень интересно пойти на улицу, посмотреть, какая погода, потому что снег скоро как уйдет, все будет таять, и снега будет не хватать. Да. Жалко, конечно, что я не могу поехать в город, потому что в городе сейчас такая суматоха, много дел домашних. Не могу оставить все это и уехать. Это если бы у меня была какая-то хоть немножечко маленькая возможность, я бы обязательно поехала. Так, только приходится. Все, наверное, так смотрят, типа, что с телефоном. Я многих блогеров видела, и они тоже смотрят на других блогеров, потому что он идет, куча толпы людей, а он берет, снимает
либо на телефон, либо на камеру, проходят между людей, и они так смотрят, глаза повыплали и не понимают, типа, что происходит, что вообще, что снимают, что это скрытая камера какая-то. Нет, это не скрытая камера, это просто наша жизнь блогеров. Мы показываем, как мы живем. Вот и я хочу показывать, как я живу, потому что я новый блогер. В дальнейшем вот я сейчас зайду еще в один садик. Это тоже классный садик, но мне кажется, что этот садик немножко не такой, какой я себе представляла. Мне нравятся другие садики, они интереснее, они класснее. Просто, ну вот посмотрите, это Солнечная 7. Я когда-то хотела здесь устроиться, в этот садик, поваром. Тоже не было места, тоже говорили, что работа тяжелая, но на самом деле это не так уж и тяжело, если приловчиться. В общем, дорогие, вы должны понимать, что для вас я стараюсь много снимать, много показывать. И хочу, чтобы вы постоянно видели меня в хорошем настроении. Потому что если у меня нет настроения, я не хочу вам это просто показывать. Этот садик для меня был интересный, хороший, классный. И здесь тоже можно вести своих детей в садик. Потому что здесь тоже хороший садик и уютный. И здесь тоже тепло. Есть такие садики, в которых вообще не тепло, а в которых реально, как сказать, не то, что не тепло, а просто холодно. И дети замерзают в таких садиках. Но я думаю, что у нас такого не должно быть. Хочу еще малой купить санки. Как бы малой себе. Чтобы меня повозили по снегу. Потому что я обожаю санки. Я давно хотела санки, но не было еще времени пойти посмотреть, какие вообще они у нас есть. Ну, хочется много снимать. Но как бы руки мерзнут и реально холодно. Вот садик такой хороший, красивый, интересный, теплый, вкусный. Любила я свои школьные времена. Да, некоторым людям это не понять, нашу кочевую блогерскую жизнь. Некоторые вообще не понимают, кто такие блогеры и почему они ходят с телефонами. А я могу просто раз и два сказать, что так как другим нас не понять, как бедному не понять богатого, а богатому не понять бедного. Вот так и происходит, что мы живем как белки в колесе. Мы как и постоянно вертимся, что-то хотим показать. Хороший садик, мне нравится. Я бы здесь тоже могла оставить ребенка, если бы я была уверена все 100, что за ним будут смотреть. Так что, дорогие, всегда буду рада и открыта для новых знакомств. Можете писать мне в Инстаграме, в Директе, можете мне писать в Вайбере, можете писать в ТикТок, я тоже там смотрю, просматриваю все сообщения. Что, дорогие, подписывайтесь на мой канал обязательно, ставьте пальцы вверх, пишите комментарий и не забывайте подписываться. Я буду всегда для вас снимать.